Тищенко, у вас такі руки, у вас така футболка. Ну, все, у вас добре. Доброго, Доброго ранку. Приємно. Доброго ранку навзаєм. Нарешті хтось з'явився з більшим біцепсом, ніж в мене. Ой, мама, встаньте. Ще ще. А ну піднімайся, піднімайся, красунчик. Ой, видно, хто працює. Просто рожеве воно випукле, розумієте? Жовте, воно вогнете. Нічого таке біцепс вже не саме головне. Так, в пуклості в когось, а в когось випуклості. Це, ви так за допомогою здорового харчування досягли таких результатів. Вы знаете, это система, которую я никому пытаюсь сейчас не рассказывать, потому что э, после того, как я уехал в Доминикану специально для того, чтобы привести себя в форму, и жил там почти три месяца, Вы сегодня т... мне каждый день тут задают вопрос, а как, а что, а что ты такое ешь, а что ты такое пьешь. Так, Даже сегодня, заходя соль. в эту студию, мне звонили, спрашивали. Ну, я не хочу нікому розказувати, як це произошло. Так, скажіть, будь ласка, Микола, у вас буває в житті все шиворіт на виворіт? Чи зараз можливо те ж саме? Отак? От да. От нормально так? Так, да. це не відповідь. Вы знаете, я же живой человек, и как у всех живых людей, у меня бывают и всплески, и какие-то а эмоциональные. А что конкретно? Можете загадать, что не так у вашем жизни было? Может, они научились в университете после того, как школу, школу Мне не хватает знания иностранных языков. Вот, конечно, если бы вот, вернуть себя в детство и поговорить со своими родителями, чтобы вот они меня заставили выучить хотя бы три иностранных языка. Потому что как так получается, что я итальянский знаю с переводчиком, французский с переводчиком. Доминика. Английский. <laughs> Доминиканский это язык жестов. Вот, Опять же, но уже без переводчика. Что-то взяли для своих ресторанов оттуда. Кухня как понравилась? Доминикане? Я каждый раз уезжаю. Вот это у меня уже такой экспириенс в течение трех лет. Я уезжаю в другую страну. И там я прохожу практику кулинарную. Я иду в кулинарную школу, учусь, совмещаю, скажем так, и полезно, и приятно. Коль, я сейчас более чем уверен, что зрители, когда услышали о том, что ты сказал, я был три месяца в Доминикане, они сказали, сдрефил, уехал, убежал от событий, которые здесь происходили. Во-первых, это в э, какой-то степени может быть э, не является действительностью по той причине, что это мне плановая поездка. Я же заранее договариваюсь, это в течение года. Я отдаю свое резюме, меня ждут. Э, все это делать специально под проект мастер-шеф, потому что мне нужно все время приобретать какие-то новые дополнительные знания, эмоции. І з которыми я потім можу поділитися з усіми українцями. Угу. Зараз на вулицях почалося літо. Почалося літо, правильно? Ну, в твоїх... ну, Але ще... воно більше схоже да, на осінь. Да, да. В твоїх ресторанах починається сезон. Чи не зарано, бо ну, холоднувато на вулицях, літні тераси, алмека, все починає працювати. Ми все стараємося робити немножко на шах вперед вперед. Або навпаки. або да, наоборот, все на шаг назад. Но в моєму випадку я вибираю золоту середину, в Альмека. Это такой уникальный проект, очень много говорят об этом, о его целесообразности или наоборот, как правильно, что мы открыли вот такое предприятие. Но это уникальный культурно-спортивно-развлекательный комплекс, где я выполняю свою социальную такую вот духовную... Даже духовную. Да, конечно. Потому что... А в чем же духовность? Я очень много помогаю, будучи на посаде президента Федерации пляжного волейбола города Киева. Так конкретно, вот скажите. Мы что? очень много делаем для развития украинского детского спорта, угу. в частности пляжного волейбола ведь это же олимпийский вид спорта, о котором все уже забыли. Нет, я помню. Это Люблю хорошо. женский пляжный волейбол, обязательно бразильскую человече. сборную, Кубу, всегда смотрю с удовольствием. У нас тоже очень достойная украинская сборная женская, и мы достойно играем на международных турнирах. Вот, вот буквально недавно закончился чемпионат города по пляжному волейболу. И вот даже сегодня, вот все-таки у нас же это прямой эфир, мы же не можем обманывать наших телезрителей и говорить, что мы в записи. Это запись. Как многие могут подумать. Это так вот сегодня начался чемпионат Украины, состоящий из трех туров как раз на Альмика пляж где сегодня, завтра и послезавтра, а послезавтра уже будут финалы в воскресенье, вы можете, кстати, с удовольствием прийти, и вход будет бесплатный. Только женские команды или мужские тоже? Это будут и мужские, и женские команды. Хорошо, а вот можно один вопрос? А лас, потом лас, занимайся да уже я все. Замерую, я испытания. вот почему хочу спросить. Зараз ситуация в краине, чьи доречные открытия этих разважальных закладов? Вы знаете, я открылся вот что касается всех своих каких-то активностей только после инаугурации только после объявления официальных результатов о президенте до этого я не делал ничего веселого ничего яркого ничего Эпатажно, потому что я считал, что это не совсем гуманно, не совсем правильно. Но вы же не забывайте, Украина, она многоуровневая и многослойна. И все-таки люди есть, которые еще ведут мирный образ жизни, и они тоже живые, и о них тоже нужно подумать. Сегодня, например, в моей компании работает полторы тысячи человек. Я же не могу выгнать их на улицу. Просил, что -то. да, они работают, и они требуют и зарплат, которых, кстати, я же плачу лично. Не Вася, не Петя, не ни... наши. Ну, чисто выбил вы за платы плату своей Конечно, не наш мэр, а именно я плачу, да. Угу. И пока еще к нам не пришли надзирающие органы, там, как это было модно при всех президентах до Порошенко. Мощные. Помните, этот мультик Няш, Няш, Крым наш. Для того, чтобы наладить жизнь народа, мы усилим. Прокуратуру в нашей стране, то есть надирающий орган, который будет опять ну, уже, фискально фиксирует. обрезать нам прибыль, заработок, все и ну, смотреть, это чтобы даже же бог, мы же что-то они не, не заработали лишним. Но, Хотя... Но они ж ходят в ваши рестораны, прокуроры, все сильные миры, сегодня ну, лучше рестораны. Что они ходят как клиенты, это нормально. Я не разделяю там на силовиков. Главное, чтобы они ходили в рестораны и кушали и платили деньги. А, до до. Всего, что происходило, например, проведем черту, да, скажем так, до демократической революции. Назовем это так. Произошла демократическая революция. Была оранжевая революция. Сейчас я искренне верю, что Сам произошла демократическая революция. Пришли так называемые демократические силы, и мы все дали. И я в том числе в какой-то степени им карбланш и право доверие и посмотрим, что же будет дальше. Если, если дальше они... будет то же самое, что и было, ну, значит... Надо... Если к вам придут ребята и скажут, Коля, ну, или позвонят там, ну, надо чуть-чуть отстегнуть, как раньше было, наверное, или там можно накрыть поляну. Какая реакция Тищенко будет? Ну, может быть, только поляной обойдемся, и то дружеской. Отстегивать я не привык, это вообще... Противоріч від моєї філософії. Ну правильно, ви що дарма в, в спортзал ходите? Можна yeah, чи спортзал так спортзала для того, щоб бути прикладом для свого сина. Слухайте, але ви бачите, ви говорите, що час змінився, демократичне суспільство, таке інше, але ж це не, не робить так менш глибшу яму соціальну між е, прокурорами і Валерієм Сараулою, тому що прокурори до вас ходять обідати і вечеряти. А Валерій Сарауло до сих пір не може дозволити. Хоча вечеряти я кажу, у пару разів був запрошений тут для для, чес для чесності. Ми можемо з ним і опять же договорів. у нас же есть э, системы взаимоотношений очень хорошие мы можем у нас есть такое хорошее для вот э, шоу бизнеса доброе хорошо забытое название бартер Бартер. Коля, я не а хочу по бартеру, Не хочу. Я хочу приходить за свои, хочу действительно. Ну, вот тут такой момент. Пока не могу. Значит, і, і ще надо лучше. Одно питання, Скажите, будь ласка, вы были в той час, коли пресс Віктор Виктор Федорович давав у Ростові на дону тому що зі мною робиться те ж саме, що и у нього я ломаю ручку прямо зараз в эфире. розумієте? Чому ты ломаешь ручку? Вы не ломаете ручки Нет, или ручки. просто ломаете. Да, Она делает було. это для того, чтобы получить дополнительную скидку. Кстати, кто лучше ведущий? А Это я, Я только хотел пригласить на ужин, а тут уже, видишь, какая ситуация. Опять Лето будет звучайно для вас в чини в этом роте. Чи не Лето? Так. Лето для нас сегодня в этом году холодное. Мы ждем все-таки более теплых ощущений от этого периода года, потому что настолько люди все устали, утомились, и вот эти события, которые происходят на Востоке и в Крыму, это нас укра... Во-первых, вы знаете, что я могу сказать? Сегодня мы по-настоящему боремся за свою независимость. То есть то, что происходит в стране, знаете, нам все подарили, нам украинцам всегда все дарили. Вот это вам нате, это вот возьмите, а это, пожалуйста, скушайте, а это еще ложечку за маму, за бабушку, за независимость. И то, что происходит сегодня, кто бы что ни говорил, вот это моя личная точка зрения, кто там с ней согласится, кто-то нет. Мы боремся по-настоящему за свою реальную независимость. Мы по-настоящему должны задекларировать себя как нацию, и как э, народ, который выстрадал свою свободу. Поэтому, когда кто-то говорит о каких-то там ситуациях, связанных с более жесткими или не жесткими событиями, я считаю, это они просто лукавят. Можно один вопрос и на устанок. Чем Николай Тищенко, не ресторан, Николай Тищенко помогает демократическим преобразованиям или людям, которые участвуют в этих преобразованиях? Знаете, я никогда не, не любил хвастать своими социальными какими-то активностями. Для меня это целая жизнь. Я выстраиваю целую цепочку событий. И начиная от всевозможных программ, которые были там, мужних татусив, заканчивая помощью детским домам наших киевских областных и э, домов сирот и малюток. И там целый большой список и перечень. Но это не то, чем я могу хвастать, потому что но Я это... уже устал от того, что в нашей стране так много проблемных ситуаций, проблемных детей, проблемных целых. Скажем так, верс населения. Это неправильно, это не системно. Не могут бизнесмены этому помогать. Это должно государство этим заниматься. Ну то и люди тоже своего боку потребнее начинают. Но бизнесмены на должны байплаты. честно работать с этим государством. Понимаете, мы же бизнесмены, мы же не, не, не откуда-то из космоса прилетели. Вот вы говорите: надо больше зарабатывать. А как вы можете больше зарабатывать, если вы зависите от спонсора, приходящего в эту программу, от зарплаты, которую вы получаете, опять же, основывающейся на успешности вашего канала, а успешность, Основываться на доле рынка, которого вы находитесь да. и присутствуете я в Украине. Вещина, так не бывает, даже не чудо. мы да. все, понимаете? Вот я хочу, чтобы все знали и понимали. Украинцы, хватит ждать чудес. Надоело. Неужели вы хотите все время ходить с протянутой рукой? Давайте больше работать. Давайте больше э, трудиться. Я это последнее. Вот смотрите, вот даже недавно я посчитал, сколько. Посчитайте каждый из вас, сколько мы украинцы отдыхаем в году. Ну много отдыхать. Еще... А как, где вы хотите деньги брать? Где вы хотите быть успешными? Если мы все время лежим на заваренке и ждем, когда бабушка нам привезет вареничку. Так не да. бывает. Ну да. вы же хотите, пытанем? чтобы к вам пляж, на пляж приходили отдыхать, Коль. Да, хотите. Но я это сделал особый такой симбиоз. Я, я часть прибыли пляжа отдаю в спорт. И это есть мое социальное развитие. Потому что я считаю, что м, до сегодня никто не сделал подобное мероприятие в Украине. Никто не отдал часть спорта и часть развлечений и потратил эти развлечения, кстати, здоровых развлечений на... Соціальне розвиття нашого українського. О, завівся. Сьогодні. Бачите, бажає теж стати третім ведучим ранкових курасанів. Наш конкурс триває. Микола Тищенко, ресторатор. Дякуємо, Микола, що ви прийшли у до вас нас. Ні, у вас просто м'ячі в м'язах, а ми можемо їх підкачати. Волейбольні, волейбольні. Це не м'ячі, це картошка. Добре. А, картошка. Де ж така росте? Крапівіна знає. Дякуємо. Все, уже вимагають. От смотрите, опять же, вот ви говорите. Так, не забудьте. от, Микола, а Там, Все, да? завела, так выводим. Добре. Все, Олена Обанюк, еще одна бажаюча стати нашей... спасибо.